Меня однажды спросила женщина на приеме: «Михаил, как мне объяснить мужу, что он меня не уважает?» Я ответил: «Никак». Она посмотрела на меня, как на сумасшедшего. Я продолжил: «Если вам нужно это объяснять, вы уже проиграли». Уважение не объясняют, его устанавливают молча. Вот о чем этот разговор. Большинство людей тратят годы жизни на то, чтобы словами добиться того, чего можно добиться поведением за несколько секунд. Они говорят: «Уважай меня, не делай так». Я же просила. Сколько раз повторять? И ничего не меняется, потому что слова в этом контексте не работают. Никогда не работали и никогда не будут работать. Есть другой способ. И сегодня я вам его объясню. К концу этого разговора вы поймете одну вещь, которую большинство людей не понимают за всю жизнь. Как заставить окружающих относиться к вам иначе, без скандалов, без объяснений, без ультиматумов и без единого слова о том, чего вы хотите. Это не манипуляция, это психология поведения. Речь идет о конкретном механизме, о том, как работает граница на уровне действия, а не на уровне речи. И о том, почему люди, которые умеют это делать, получают уважение автоматически от тех, кто умеет только говорить о границах, не получает его никогда. Если вы сейчас думаете: «Но мне важно, чтобы меня услышали», слушайте внимательно. Именно потому, что вам это важно, вам нужно перестать полагаться на слово. Я работаю психологом больше 30 лет. За это время ко мне пришли тысячи людей с одной и той же проблемой, сформулированной 1000 разных способов. Он меня не слышит. Она не считается с моим мнением. Дети делают, что хотят. На работе со мной не считаются. Мама лезет в мою жизнь. Разные люди, разные ситуации. Одна проблема — отсутствие границ. И каждый раз, когда я спрашиваю: «А что вы сделали, когда это произошло в первый раз?» Ответ почти всегда один: я объяснил, я попросил, я сказал, что мне это неприятно, а потом во второй раз объяснил еще раз более подробно, а в третий поговорил серьезно. Эта модель не работает. И я хочу, чтобы вы это поняли. Не как абстракцию, а как физический факт. Когда вы объясняете человеку словами, что он нарушает ваши границы, вы берете на себя роль учителя, а он автоматически занимает роль ученика, которым можно слушать, кивать и продолжать делать то же самое, потому что никаких реальных последствий нет. Граница без последствий — это просьба, а просьбу можно проигнорировать. Вот где начинается настоящий разговор. Объясню на примере, который я наблюдал несколько сотен раз. Женщина, назову ее Ольга, 42-го года, в браке 15 лет. Муж регулярно опаздывает к ужину на 1-2. Она ждет, еда стынет. Дети спрашивают, когда папа, она злится, но когда он приходит, улыбается, разогревает еду. Говорит: «Ну ладно, в следующий раз предупреждай». Он предупреждает в следующий раз: «Нет, потому что зачем? Она все равно разогреет». Однажды Ольга решила поговорить по-серьезному. Она объяснила, что это неуважение, что она устает ждать, что дети нервничают. Он выслушал, сказал: «Ты права, прости». На следующей неделе снова опоздал на 1,5 часа. Ольга пришла ко мне и спросила, как мне до него донести. Я спросил ее: «А что происходит, когда он опаздывает?» Она говорит: «Я жду». «Вот и ответ», — сказал я. Она смотрит на меня. Я продолжаю. Пока вы ждете, для него нет никакого сигнала о том, что что-то не так. Ваш рот говорит: «Мне неприятно». А ваше поведение говорит: «Все в порядке». Он слышит поведение. Это ключевой момент,
который я хочу, чтобы вы запомнили. Люди не реагируют на слово. Люди реагируют на последствия. Нейробиология это подтверждает. Исследования Антонио Дамасио, невролога из Университета Южной Калифорнии, показали, что человеческий мозг принятия решений в первую очередь обрабатывает эмоциональные сигналы. То, что он уже чувствовал в похожих ситуациях, не то, что ему сказали, то, что он прожил на опыте. Если опыт взаимодействия с вами говорит, нарушение границы не имеет последствий, мозг этого человека будет продолжать действовать так же автоматически без злого умысла. Это не жестокость, это адаптация. Слушала и молчала, потом спросила: так что мне делать? Я ответил: перестать ждать. Она говорит: в каком смысле? В прямом. Он: опаздывает, вы ужинаете без него, дети ужинают, еда убирается. Когда он приходит на кухне, пусто. Он разогревает сам или нет? Это его выбор. Она посмотрела на М. Еня так, словно я предложил что-то незаконное. Но вот что происходило дальше. И именно здесь начинается то, что большинство людей не ожидают. Ольга попробовала. Первый раз она не ждала. Муж пришел, стол убран. Она сидит в гостиной, читает книгу. Он удивился. Спросил: а ужин? Она говорит: в холодильнике, разогрей сам. Он разогрел, поел один, ничего не сказал. Она тоже ничего не сказала. Это важно. Она ничего не объясняла. Никаких «я так делаю, потому что ты опаздываешь». Никаких лекций. На следующей неделе он снова опоздал. Снова. Пустой стол, снова сам. На третьей неделе он написал: в 7 часов вечера, задерживаясь на час, ужинайте без меня. Ольга позвонила мне. Через 3 недели после того, как мы поговорили, сказала, он начал предупреждать. Я ничего ему не говорила. Именно. Теперь давайте разберем, что произошло на уровне психологии, потому что это не волшебство, это механизм. Когда Ольга перестала ждать, она отправила сигнал не словами, действием. Сигнал звучал так: «Мое время имеет ценность. Твое опоздание влечет реальные последствия для тебя, а не для меня». Это и есть граница. Граница — это не то, что вы говорите. Граница — это то, что вы делаете. И здесь я хочу остановиться на